Здравствуйте, дорогие друзья и гости моего канала «Две сотки превращаю в рай». С вами я, Анна. Мы сегодня снова пошли на природу, в свой замечательный парк. Почему? Потому что наконец-то у нас совпали выходные в семье, и хочется побыть вместе, пообщаться, про какие-то планы обсудить. Вот. А то получается, что мы только вечерами встречаемся, а то и бывает, что не встречаемся. Я прихожу с работы, сестра уже спит, либо наоборот, она уже встала, я еще сплю, потому что мне во вторую смену. В общем, а, никак у нас не совпадает. Ну и идти на участок, если про огород, то ей там делать нечего, в плане того, что там, во-первых, очень грязно сейчас. Я была утром, сбегала, и она мне позвонила, говорит: нет, возвращайся, давай, говорит, пойдем на природу. Я говорю: чем будем там заниматься на природе? Просто так сидеть и, как говорится, на облачко смотреть? Она говорит: нет. И сейчас вы узнаете, чем я буду тут заниматься. Она, конечно, будет ловить рыбу, она у меня рыбак заядлый, ну а я буду кулинарить. Догадываетесь, что я буду готовить? Я буду печь блины. Мы взяли с собой термос, налили туда чая, и сейчас будем печь блины. Взяла также сметану, сливочное масло, сахар. В общем, будем пировать. Вот такой вот у нас будет обед. Взяла с собой такую плохенькую сковороду. Хорошую-то жалко портить. А то вдруг что-нибудь не так пойдет. Так хоть плохая сковорода, как говорится, не жалко. Она старенькая. Здесь я сделала тесто. Половник я не взяла. Буду так наливать и делать блинчики. Ну, естественно, сливочное масло. Там термос с чаем. Чай, кстати, мы заварили с мятой своего огорода. Вот. Ну и тарелочки, соответственно, взяла. Ну и сметанку с сливочным маслом. Будем вот таким образом обедать. Ну а сейчас начинаю печь блины. Вчера нашли два старых шампура, здесь лежали. Они такие уже покоцанные, слабенькие. Но для моей сковородочки пойдут. Я как чувствовала, далеко их убирать не стала. Оставила здесь, припрятала. Тут очень много детей балуется, поэтому вот так поставлю свою сковороду. Сейчас она нагреется. Ну и буду выпекать свои блинчики. На улице 18 градусов. Стою без кофты, в одной футболке. Очень тепло. Готовится мой первый блин. Надеюсь, не комом получится. Тесто я дома не проверила. Просто взяла и пошла. Мне дали 15 минут на сборы. Вот все, что могла, за 15 минут собрала. Там, как всегда, у нас началась развлекательная программа. Готовлю уже второй блин. И покажу вам, как делается блинчик с карамелью. Смотрела как-то одного итальянского повара.
И он рассказывал, как делать блинчики с карамелью. Слушайте, потрясающе вкусно получилось. Вот тоже вам сейчас расскажу. А тут еще блинчики с дымком. Я думаю, что вдвойне будет вкуснее. Вот я блинчик уже перевернула. Сейчас он будет готов с двух сторон. И вот на эту сторону я сыплю 1 чайную ложку сахара. И потом я тут же переворачиваю. И начинаю крутить, как бы мешалкой вот этой, начинаю крутить. И карамель не подгорает, вот этот сахар, да, получается такой расплавленный, очень-очень вкусно. Вот беру чайную ложку сахара, ну вот где-то вот так, наверное, примерно будет, да. Сейчас иду к своему блинчику, беру и вот так вот посыпаю. Сейчас ложечку положу и буду блинчик переворачивать. Вот. И блинчик переворачиваю вместе с этим сахаром внизу. И начинаете вот так вот крутить. Одной рукой не очень удобно. Сейчас сковорода у меня упадет. И вот я начинаю вот так вот крутить. Видите, падает сковорода. Надо 2 руками это делать. Здесь у меня неустойчиво. Это же не плита дома, да. И вот так вот крутите, в общем, по диагонали. Ну, буквально там 3 секунды. И сахар расплавляется. И потом кладете этот свой блинчик на тарелочку. Вот я переложила, и получился такой блинчик с карамелью. Она так тянется, такая тягучая, очень вкусно. Ну и подаете на стол. Вот попробуйте для своих близких так сделать. Им очень-очень понравится этот способ. Сдвинула с места пеноблок, поставила его туда. Разложилась, в общем, для удобства. Сижу, пеку блины. Так вот тоже любим. Это уже другой блинчик. Просто с сахарком сверху и сливочное масло.
По бревнышку подкидываю, чтобы всегда костер доставал до сковороды. А то иначе, видите, какие бледненькие получаются. Подкинула сейчас дровишек. Вечно бы так сидела, молчала, слушала птиц, смотрела на костер, на свои блинчики. Хочу вас спросить, нравится ли вам видео такого формата? Стоит ли дальше снимать готовку именно, ну, на том же огороде, например, да? Ну и здесь можно, как бы в парке. Мы вот раньше вечером сюда приходили, я брала с собой казан, я пораньше с работы приезжала, быстренько чистила овощи там, подготовку делала, ну и шла сюда с мангалом. Потом попозже подтягивалась сестра уже с работы. И мы тут готовили ужин, ужинали, пили чай, я всегда термос с собой брала, вот чайник не ставила на костер. Пока пили чай, казан остывал, как правило, и мы его забирали домой. Вы знаете, потрясающий, конечно, вкус, это вообще непередаваемый. И вот так вот обычно раз в неделю мы готовили. Готовили плов, лагман, пиццу, гамбургеры даже делали. Вот, что еще? Что-то вот еще мы готовили тоже такое. Картошку с мясом тушили. Ну, естественно, курицу коптили. Также и рыбу коптили тоже. Вот, очень-очень было вкусно, весело. Сейчас мы как-то подзабыли эту традицию. Ну, знаете, когда с работы приезжаешь, работаешь в городе, тяжелая дорога, плюс ко всему работа очень тяжелая. Приходишь сюда и просто сидишь, ешь, молчишь, слушаешь, как поют птицы, и вот ничего больше не надо. И как-то отдыхаешь душой, и вот на свежем воздухе, и потом спишь так крепко, хорошо. В общем, как-то вот у нас раньше было так. Хочу опять возобновить эту традицию, опять готовить ужин летом вот так вот на костре. Даже вот просто прийти, сосиски пожарить, да, и салат с собой дома нашинковать, взять в контейнерах. И тут есть вот даже вот эта вот малая доля, и то так хорошо, так комфортно на душе становится. Поделимся. Ну вот, наш обед готов. Всем приятного аппетита. Пока-пока. До новых встреч. С вами была я, Анна. Всех целую и обнимаю. А это второе наше любимое место. Это мангал тоже притащила, я собрала с осени. Представляете, последний раз были здесь осенью. Вот, к нам на огород уже не пошли дожди, потому что были. И потом образовалась сухая погода такая хорошая. И мы пошли на шашлыки. И вот этот мангал я собрала. И до сих пор вот эти дрова остались. То есть никто даже не тронул. И вот нашла такую деревяшку. Сделала из нее столик. Она, видите, естественно, за зиму так набухла, вся испортилась. Ну, вот тут мы тоже сидели, обитали. Место очень красивое. А туда за горочку не пошли, потому что там или занято было, я уже сейчас не помню. Холодно было, холодно.
А там так, ну, от этой горы немножко сыростью несло, и мы решили здесь. Здесь все-таки такая полянка, и вот здесь мы отдыхали. Красота, правда? Сейчас еще весна, нету ни одного листочка, а будет листва, это будет очень красиво. Такой красавчик. Как из сказки.